Здравствуйте всем! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас, мои дорогие зрители, гости, подписчики. Всем вам огромное спасибо за ваши лайки, за ваши хорошие добрые комментарии, за ваши донаты. Земной вам поклон. Тема сегодняшней отсыпочки звучит так. Что в скором времени пошлет вам Вселенная? Если тема вам интересна, посмотрите на песочек, загадайте, пожалуйста, на себя, так и спросите, что в скором времени Вселенная для меня, либо мне пошлет. Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшей силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, самую нужную и самую полезную информацию. Так, пусть высшие силы будут моими руками. Пусть откроют то, что сейчас от нас скрыто, и то, о чем мы желаем знать. Так, праздник идет. Праздник веселья. Вкусные угощения, много людей. Вот ситуация праздника. И в этой ситуации у вас будет какая-то кардинальная перемена, либо кардинальный толчок к переменам, глобальным переменам в вашей жизни. Я вижу, что у кого-то просто какое-то решение, да, вот такое острое решение произойдет, а кому-то идет человек, который все в вашей жизни поменяет. Смотрите, милые, здесь кто-то у меня в раздумьях и думает, что делать, где себя найти, применить, в чем себя, чем заняться, принимать, отказывать, соглашаться, подождать, пойти, уйти. Да, слишком много вопросов в голове. И вас это просто на части разрывает, раздирает. Очень много противоречий у вас, внутри вас, да, находится. Половина из них это напускное. То есть это то, что вы где-то у кого-то подсмотрели, кто-то на вас повлиял, что-то было услышано, может быть, не совсем допонято. Вот эти страхи, да, и сомнения, они наносные, они вам мешают. От них нужно избавляться. Другие же страхи, они ваши личные, собственные, основанные на вашем опыте, либо на каких-то ситуациях, где вы были участником, либо это случилось на ваших глазах. Вот это мероприятие или этот праздник достаточно сильно отыграется. Вот именно этот день, вечер, вот когда вы будете праздновать, да, либо находиться в этом огромном коллективе людей, да, что-то у вас поменяется. Как будто бы, знаете, вот идет какой-то щелчок, вот перемена. Судьба пошлет вам прозрение, Вселенная пошлет вам прозрение. Вам откроется либо какая-то информация, либо какая-то гениальная мысль придет в вашу голову. То есть щелчок, и вот он свет. Я знаю, что мне делать, я знаю, куда мне идти, я знаю, чем мне заняться. И этот момент выхода из вашей трансформации. Вам Вселенная его посылает, причем очень ярко, чтобы вы его точно ни с чем не перепутали. Здесь именно закончится какой-то огромный, тяжелый, ну я не знаю, как правильно сказать, да, вот мне идет, когда кусок какой-то огромный, как скала, да, как скалы кусок, уйдет с вашего пути, закончится эта трансформация, закончится вот это непонимание, брожение, да, вслепую. Это все заканчивается у вас. После этого момента вам, во-первых, станет энергетически очень легко. У вас появятся силы, у вас появится желание и смелость. Вот. Смелость — это вообще самое главное, то, чего вам совершенно не достает. Это не значит, что вам Вселенная послала именно это. Вселенная послала вам прозрение. Вот знаете, четко вижу свой путь, могу спланировать, у меня все есть, да, я вижу, я иду, я беру. Дальше, мои милые, здесь вот у кого с работой были проблемы, особенно, да, вот у человека прям беда с работой была. Либо на честном слове там находились, либо, в принципе, да, работу, не то чтобы свои мечты, в принципе, работу не могли найти. Были готовы на любое предложение, даже на самое, например, вам неподходящее, да, вот ниже вашего, например, уровня.
либо профессионализма. Но вот даже и такой работы вам либо не предлагали, либо отказывали, да, в приеме, там, ссылаясь на разные там причины, да. Вот вы, мои милые, с какого-то другого направления начнете. И вам туда направление дадут люди. То есть Вселенная пошлет вам таких людей, которые расскажут о каком-то, может быть, для вас неизвестном виде деятельности, либо малознакомом виде деятельности. Эти люди мало того, что расскажут, так они вас туда еще и позовут. То есть вы начнете свою трудовую деятельность не только на новом месте, но и при новых обстоятельствах, да, в новой сфере. Здесь, конечно, будет с одной стороны сложно, потому что все-таки новое, а с другой стороны вам будет интересно. Вы будете все больше и больше постигать эту науку, либо это мастерство, вы будете туда полностью сфокусированы, втянетесь и поймете, что да, скорее всего, большую часть своей жизни я занималась, либо занимался не тем, что мое, и не тем, что мне нравится. Вы знаете, тут такое комбо. Мало того, что вы работаете, получаете деньги, так вы еще и удовольствие получаете от того, что вы делаете. И здесь, знаете, вот особенно отыграется у людей, которые уже определенного возраста, которые думали так, что до пенсии доработаю, либо, да ладно, мне на пенсии подработка нужна. А у вас как раз-таки и начнется именно действительно ваша настоящая трудовая деятельность, которая, вот прям наполнит вас до краев, причем как и радостью, так и деньгами. Вот такая идет ситуация. Вселенная видит, Вселенная слышит, но не всегда человек настолько открывается, либо доверяет, чтобы ему можно было помочь. Дальше, мои милые, здесь у кого-то проблема с мужчиной в семье, в доме. Мужчина мог измениться в один момент, стать грубым, жестоким, злым. Вы-то любите этого человека, и вы его желаете, чтобы он был рядом с вами. Когда он рядом, вы чувствуете себя королевой. Когда его нет, ваше сердце рвется на кусочки, да, вот такая прям тоска. Такое впечатление, что вы готовы этому человеку простить все на свете, да, вот лишь бы он был рядом, лишь бы вы могли, к нему прикоснуться, да, знали, что он рядом с вами, что ваш человек. Вот этот ваш мучитель, да, прям вы, конечно, на меня не обижайтесь, но я вижу, что он вам идет как мучитель. Вы из-за него мучаетесь. Кто-то просто мучается, да, что у человека постоянные какие-то проблемы, неприятности, а кто-то мучается от действия этого человека против вас направленных, либо против семьи даже, может быть, да. Такой неспокойный персонаж. Я понимаю, что здесь слишком большой разброс, и у одних будет одна ситуация, у других другая, но вот я назову этого человека просто персонажем. Я не хочу тут ярлыков вешать, да, и клеймить этого человека. У каждого своя причина и у каждого свое развитие. Что я хочу вам сказать? Мои милые, вот наступит такой день наступит. Причем он наступит вот не за горами этот день, да, тут какое-то прям самое ближайшее будущее, когда между вами с этим человеком состоится очень серьезный разговор. Если обычно ваши разговоры все заканчивались там криками, упреками, слезами и прочими неприятностями, то в этом случае все пойдет по-другому. Я вижу, что вы реально очень устали. Я вижу, что вы просто, знаете, вот как иссякла вот эта энергия, вот тут уже ничего не хочется, не плакать, не смеяться, да, хочется просто тишины, да, чтобы было тихо. И вы, знаете, такая интонация у вас в голосе будет, так будет построены ваши предложения, и речь ваша будет такой неторопливой и достаточно емкой, что ваш человек испугается, что что-то пошло не так, а что с вами происходит, а почему вы так ко мне переменились. Может быть, подумает, что вы нашли другого человека, может быть, подумает, что вы в нем разочаровались, может быть, подумает, что охладели. Это отдельно взятые будут ситуации, но тем не менее, вот его именно конкретно напугает тональность и манера, да, вот как вы будете говорить. После этого человек крепко задумается, очень крепко задумается. И этот момент, его нельзя упустить. Вселенная даст разум, Вселенная даст страх этому человеку. Если раньше он ничего не боялся, считал, что так и нужно, то Вселенная дает ему действительно эти страхи.
задуматься надо, да, а что происходит, а чем это мне грозит. Воспользуйтесь этим моментом, чтобы подкорректировать ваши отношения и перенаправить, да, развитие событий в нужную вам сторону. Здесь нужно быть смелой, диктовать свои условия, но не с позиции, что вот я там капризная и хочу именно так и делать так, а с позиции, что ну все, хватит играть. Я не хочу играть. Я устала. Я хочу жить, я хочу радоваться каждому дню. Я хочу, чтобы рядом со мной был любящий человек. Не тот, кто мной там играет, использует и меня, извините, там об меня ноги, да, ну это утрированно говорю, да, вытирает. А хочу, чтобы человек меня уважал. Вы знаете, вам сразу станет ясно, ваш это человек или нет. Потому что человек, который лихой, и он не ваш, а просто, знаете, как это правильно сказать, да? Здесь вот прямо у кого-то отыграется, что человек занял чужое место. То есть это не ваш человек, и не должен он быть в вашей жизни. А он как будто бы занял чужое место. Вот такой человек отпадет. А тот, кто ваш, ну тут больше, знаете, как напоминает какие-то кармические отношения, человек крепко задумается и будет стараться вам угодить, подстроиться под вас. Страх потерять вас намного страшнее, намного сильнее, да, чем где-то пойти на какие-то уступки. Человек начнет смягчаться, человек немножечко начнет меняться. Мои дорогие, если вы хотите с этим человеком быть счастливы, жить долгую счастливую жизнь, то вам нужно сменить локацию. Тут Вселенная даст вам шанс. Это будет, может быть, какое-то предложение по работе, может быть, там, по недвижимости, не знаю, какое-то идет предложение. Вот если вы за это предложение схватитесь и сможете поменять свою локацию, свое место проживания, вы сблизитесь с этим человеком, и вы откроете новую главу в ваших отношениях. Намного лучше, добрее, светлее. Да, пусть там тоже будут свои подводные камни и какие-то острые перченые моменты, но поверьте, вот то, что было, это был полный трэш. Такого уже больше никогда не повторится. Если человечек отпадет просто раз и исчезнет из вашей жизни, туда ему и дорога, мои милые. Я вижу, что Вселенная обещает вам счастье в личной жизни. Вот кто зашел на эту отсыпку, знайте, каждой из вас, либо каждому из вас Вселенная передает послание, что у вас будет счастье в личной жизни. Значит, у одних быстрее, у других чуть-чуть подальше это счастье, но тем не менее, каждый, кто зашел, нету одиночества. Здесь именно пары, вот венец, посмотрите, да, здесь пары людей. Но кто-то сейчас заблуждается, кто-то не на того человека смотрит, да, то есть вы смотрите на человека, а он не ваш, это не ваша пара, это не ваш человек. Просто в какой-то момент произошел сбой, и, не знаю, наверное, не буду, да, как, знаете, как паразитирующий такой персонаж, да, он на вас подсел, да, вам на спину подсел и паразитирует. Вообще это человек, он приспособленец, и если он исчезнет, пусть он исчезает. Чем быстрее он исчезнет из вашей жизни, тем быстрее вы встретите того самого, который вам по судьбе, для счастья, для любви, для радости. Кстати, мои дорогие, у кого-то подарок идет от Вселенной, при содействии Вселенной. Здесь большой подарок. Это может быть наследство, это может быть выигрыш, какой-то крупный выигрыш. Не обязательно там в лотерею, может быть какой-то розыгрыш. Я не знаю, вот где-то вы можете поучаствовать и получить этот приз. И вот благодаря этой ситуации у вас открывается дверка именно в везение, в удачу. То есть удача будет ходить за вами по пятам, понимаете? И где надо, она будет выбегать вперед и для вас, скажем так, создавать чудеса. Это и очень интересная ситуация. Крайне редко выходит такое на гаданиях. Вам выходит, вы зашли на это гадание, значит, это ваша удача. Это ваша удача. То есть один какой-то счастливый случай открывает вам целую дорогу удачных событий, счастливых событий. Фортуна, знаете, вот вам улыбается и с вами рядом идет. Так, еще важный момент касается бизнеса. Вот бизнес кому-то идет, причем бизнес достаточно серьезный. Вот это то, что вы долго планировали, либо то, о чем вы долго думали. Тут я не могу понять точно, да, но вот похоже, что человек какой-то сыграет ключевой момент. Либо этот человек будет вашим партнером, либо
благодаря этому человеку вы все-таки сделаете то, о чем мечтали, чего так долго хотели. Значит, человек, вот Вселенная пошлет вам этого человечка, который вам подскажет, поможет и перенаправит вас в нужном направлении. Мои милые, подарки будут тут как и малые, так и большие. Тут будут даже и посланники Вселенной, люди, которые входят, да, делают свое дело, да, и исчезают. Никогда об этом не думайте и не зацикливайтесь. Каждый человек, которого посылает вам Вселенная, он для вас и нужен, и важен, и полезен. Постарайтесь от этого человека перенять волю Вселенной, да, поблагодарить и отпустить этого человека. Пусть идет дальше, другим людям помогает. Здесь помощь будет, и помощь будет очень такая серьезная. Мои дорогие, на этом все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.